Дети, что вы делаете? У нас соревнование по отрыжке, мам. Что? У нас соревнование по отрыжке, мам. Прекратите, я не позволю ругать в этом доме. Я люблю маму, но шоу должно продолжаться. Па! Я сказала про отрыжку. Я сказала не рыгать. Когда я говорю не рыгать, что я имею в виду? Не рыгать. Совершенно верно. Не рыгать. Я знаю, вы меня не разочаруете. Смотри сюда. Чемпионат мира по отрыжке. Отрыжка. То есть бар! Ты снова отрыгиваешь? Возможно. Что за отрыжка? Зачем? причина? Это забавно, это грубо, это вульгарно, это неучтиво и шумно. Что я и говорила, это забавно. Я все еще чемпион мира по отрывке. Смотри сюда. раз я должна говорить вам дети, Я полностью запрещаю отрыгивать в этом доме Всем привет Упс Извините за мой французский Спасибо пап Отлично сработано пап